лица Стоп. вот такие короче цветы он выкапывал, я его попросила во избежание конфликта чтобы а, во избежание конфликта я, я чтобы вы, я он вы, посадил вы, цветы обратно а он он доставал нож начинал угрожать и у меня дело в том что это видосы есть я сначала снимала видео думала я не буду снимать прямой эфир я, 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 я. а вы видите что происходит а оно еще и пьяное я, я, я говорю сажать цветы обратно что то непонятно он вот видите что делает ну это беспредел. Без... Занимаются беспределом. Я говорю, сажать цветы обратно. То есть вы цветы сажать не будете. Он, короче, цветы, он видите, он повыкапывал, я сейчас покажу. А теперь друж... дружненько, видите, собирает их в пакет. И еще сейчас чернобрывцы. Говорит, что работает зелен... Зеленбудь. Он бачит ее. Мародер. Короче, я в полицию это позвонила, а они решили, что у нас можно разорвать цветники. Ну, ганьба тебе. Я говорю, посади все цветы. Ну, ты представь, сколько уходит денег, сколько финансирования уходит, чтобы город Запорожье был красивый. Да зачем мне твой гербарий? Вот ты смотри, мало того, что ты там выкопал, Хорошо. Вот, занимается мародерством. Посадить цветы обратно. Все, он ушел. Короче, смотрите, сижу я, сидела на остановке, пила кофе. Этот, увидела, что этот мародер, а он и менты приехал. Это гоньба просто. Честно, мне смешно, мне стыдно. что происходит что машина не сбила а вот наши недомужики я же вам кричала что у меня ножом угрожает а ты стояла и ты стояла быдла ты не мужик понятно аньбатья и позор блин. мужик называется вот такие у нас недомужики в городе запорожье есть это чмо я Жала мне ножом, начала на меня швыряться. Эти все видят и ноль внимания. Доброго вечера, хлопцы. Сидела, пила кофе на остановке, а там хнырь, ну он с мешком пошел, выкапывал цветы. Вот там вот часть цветов есть, и часть он выкапывал, короче, повырывал их с корнями, положил себе черный пакет. Ну, это, ну, я считаю лично, это, это ненормально. Он еще ходит. У меня есть видос, где он кидался на меня с ножом, а вот такие, ну, я просила людей помочь, ну, представьте, я одна, и оно там, пока ждала вас. Но он по аллейке где-то он пошел. Понимаете? Ну, не до мужики. И вы так долго едете. Пробка. Понимаете? Ну, честно, в следующий раз она мне надо. Пусть повырывают все цветы. Не, ну ребят, ну это блин, ну реально это ненормально. Я сама сажу цветы. И я сажу, и знакомые садят, понимаете, но ну, это ненормально. И самое интересное, что стоят много людей. Ой. Могу видос показать. <реш> честно, Я закончу эфир, я того сняла мужика, все-таки надо написать на него заяву, потому что это ненормально. И сейчас я сотрудникам полиции покажу про этого чмо, где он бросался на меня ножом. А вот там стояли не мужики, вы видели, я их тоже сняла на камеру. И я хочу сказать, чтобы они зазнали э, то же самое эмоции, как и я. Все-таки надо ходить с газовым баллончиком.